Я в такой же кофте, ты видишь? Доброе утро всем, кто только к нам присоединился. У нас гостевая площадка, которая обещает быть далеко не 10 минут, потому что у нас огромное количество гостей, и всех сейчас Ира представит. Я не буду представлять каждого гостя, но я скажу. Она представит только того, кто заплатил ей Я скажу только имена и прозвища, но скажу, что у нас сегодня организаторы, співорганізатори, участники Дня Кавы в Кировограде, который прошел в субботу, Віктор Душак, Галина Артеменко, Вікторія Талашкевич і Людмила Подоренко. І у нас є досьє на всіх чотирьох гостей. Запасайтеся терпінням і дивіться, тому що це цікаво. Ми Але ще цікавіше Ми буде потім розмова Ми поки <'єм> поп'ємо кофе з організаторами і учасниками. Віктор Душак народився 20 листопада 1971 року. Ким мріяв бути в дитинстві не пам'ятає. Улюблена книга Еріх Марія Ремарк. Три товариші Захоплюється настільним тенісом. Улюблене місце два кофі, домашня тварина, собака, породи, бігель. Галина Артеменко народилася 12 липня 1988 року. В дитинстві мріяла бути модельєром і міліціонером. Улюблені книги Андре Мороа, листи, незнайомці та Джоан Харріс Шоколад захоплюється фотографією різними видами рукоділля, читанням, мандрівками, прогулянками на природі та велопрогулянками. Збирає тарілки і столові прибори. Улюблене місце власний дім. Домашня тварина кішка в. Сіліса. Вікторія Талашкевич народилася 15 вересня 1980 року. В дитинстві мріяла бути вчителем. Зараз улюблена книга Айн Рент – Атлант розправив плечі захоплюється водінням авто. Улюблене місце місто Будапешт. Домашня тварина Руденький котик-персик. Людмила Педоренко народилася 23 квітня 1993 року. В дитинстві мріяла стати археологом, мандрувати в експедиціях. Захоплюється віршами, але з останніх прочитаних книг сподобалася імперія Янголів Вернара Вербера і Куджо Стівена Кінга, Захоплюється малюванням товстими шарами фарби. Іноді пише вірші. Активно відпочиває з друзями. Улюблене місце Рок Бочка, який знаходиться на березі Дніпра. у В месте Черкасы. Домашние тварини немає. Мы, в принципе, можем уже прощаться, да? Мы уже поговорили, пока шло до сих <связываем> На самом деле, давайте, ну, каждый понемногу ваше впечатление, как прошел день кофе. Это был первый день кофе. Если можно понемногу, я так понимаю, что много вражений. Потому что я там тоже была. Ну ладно, с собой поговорим потом. Было прикольно, Галя. Починайте, здесь. Ну, у меня очень впечатление очень яркий, очень веселый, потому что э, мы пекли у Виктора в кафе Брауни. И я специально пришла немножко раньше, немножко раньше, потому что знала, что там еще будут проходить какие-то мероприятия. Я знала, что будут рисовать кофе на акварельной бумаге. Мне тоже хотелось поучаствовать. Детки, которые рисовали барашков, и <laughs> я там рядом примастилась, очень приятно, очень понравилось. И, конечно, сам мастер-класс очень хорошо прошел, потому что э, очень ощущалась связь с людьми, которые пришли, и была такая какая-то очень теплая атмосфера. Но, ну, в общем, я считаю, что э, это вот внезапная почти зима уже, которая наступила, этот день ее очень согрел. Артем Дубовик, который проводил мастер-класс, он выздоровел за, за, буквально за один день. Говорит, у меня большего стимула выздороветь, чем для детей проводить мастер-класс, не было еще ни разу. Мне, а мне сейчас удовольствия, мне сподобалось, как люди курсували по улице Дворцове, да, между жизненными вот мы когда готовили. Вот. В этот хватало, день не да. хватало трамвая, как никогда. Мы говорили, что все, могут прийти в одно кафе, там свое любимое. На самом деле нет. Я реально видела, так люди из одного кафе переходили в другое, потом в третье, потом возвращались Интересно, Интересно, не было статистики, сколько кофе за этот день выпито? Я даже хотела бы я, может быть, сегодня срублю. На Семь. самом деле, очень тяжело было. Мы, мы практически не продавали полдня кофе, да. очень редко, в перерывах продавали, потому что у нас был мастер-класс за мастер-классом, никто не собирался уходить, вот, приходило только больше людей, у нас очень мало места, к сожалению. Люди стояли просто в дверях. На самом деле, мы не ожидали, что да, будет так много. Да, не в обиде. Ну. Да, было здорово. Люда молчит скромно, как в мокро все прошло. У нас все было замечательно, у нас с самого утра собрались гости, к нам пришли на мастер-класс. Виктор тоже посетил наш мастер-класс, да. за что спасибо большое. Ну, обменяли своими впечатлениями, рассказали, как все это готовится, как рисуются зайчики, котики. Все, нам Виктор нарисовал дракона на капучину тоже. То есть было все круто. Потом у нас еще была акция, получается, напитки в подарок. Людям это нравится в любом случае, потому что ну, это приятно. Мы уже говорили в конце. Да, да. да. да, да. вот ну да, но это было в конце, но об этом не знали так особо. Мы просто уже подходили, когда счет давали, что вы можете взять с собой этот напиточек, можете здесь купить. То есть да. Потом пригласили ребят, проводила девочка у нас мастер-класс, и они рисовали кофе. Тоже было очень у нас шумно, вот эти дети, они очень талантливые. Было... Оно было как конкурс, вот как но все равно называется. подарки вот все есть, получили. Они все такие талантливые, но было сложно выбрать. Было много людей, да, в этот день у нас было много. А уже вечером был фильм. Уже было классно. Мы уже все тоже успокоились, сели и смотрели фильм вместе с гостями. Ну, а как идея вообще? Я так понимаю, что как, как обычно. Это вот, вот. Да вот, ну, вот. Мы привыкли Я к тому, девушек, что это вика. Кофейный маньяк. Идея была изначально другая, Да, к сожалению, к счастью, не знаю, как сказать. Вообще мы изначально хотели проводить мастер-класс во дворике на дворцовой, уже знаменитом и замечательном мне очень там нравится. Мы хотели собрать там всех кофейщиков, чтобы туда пришли все, не только а, еще и кофейщики, чтобы общались между собой, и чтобы можно было чем-то делиться, можно было смотреть. Вот по получилось так, что в каждой кофейне я был только в МОКО, потому что спасибо ему, не в 9 утра начали. Да, у нас уже в 11 был мастер-класс, я до двух часов не мог вообще выйти, потому что у нас очень много было людей и именно кофейные мероприятия были очень сложно, надо было постоянно присутствовать. А так я никуда попасть не успел. И вот вот это мы хотели всех собрать вместе, чтобы весь народ, чтобы Кировоград пришел и посмотрел, как готовится кофе в нашем городе. Это было очень здорово. На следующий год, я надеюсь, что мы сделаем именно в таком формате. Ну, я думаю, что мы можем даже двичь на рик проводить на весне, когда еще в летку не дуже, ну, как... Не летом кофе не Да, мороженого. А на весну, возможно, первое, немного мало часов было. Вот, как бы там Витя ездил принимать опыт в Потім ми готувалися. Да, да. Обов'язково ми на весну запросимо. Я ще, ще такий момент хотіла сказати. Мені там дехто казав, та деякі кав'ярні образилися, що їх не запросили. Ми казали, будь ласка, ми відкриті. Да. Зателефонуйте, напишіть дані. Хто ніколи це набсолю вас? Да? Ну Були ну як там знаєте за Не називає. Тому, ну, будь ласка, всі хто хотів, але не встиг, або там засоромився, або що. Будь ласка, ми відкриті навесні. мы были готовы принять, ну, вот не то что принять, мы готовы были общаться со всеми, готовы были проводить мастер-классы для именно для кофещика потому что нам ну, есть чем учиться, у нас есть много связей с другими людьми, которые в кофе, ну гуру настоящие, и нам бы хотелось их пригласить, потому что есть чем учиться каждому из нас, и именно кофейная тема она всеми любима, ну вы видите мы все кофе пьем. А Кировоградцы кофеманы? Вот огромное количество кафе открывается у нас в городе, это приятно, спросом пользуются все кафе. Yeah. Я думаю, так. Да. Mm. Да, да. Здесь все зрозуміло, що є которые которые люблять люди ходити по разным причинам. Да? Кто-то ходить на кофе, кто хтось на атмосферу, кто там на що другое, але те, що люди п'ють кофе на сладості, да. ну, так. А... был тип, конечно. Між жінком з приводу солодощів. Що найкраще, що найкраще до кави. Готували Брауні. Галина Артеменко, між іншим. Макарон. Я думаю, кожен довозис попробую. Ну я не знаю, чи кожен, чи не кожен має спробувати, але тим не менш. Давайте поговоримо все. Що ж найкраще до кави? Ну, от ваша думка, суб'єктивна. Для мене щось шоколадне. Макарони. Макарони геніальні. Так, тому що я з утра ми починаємо свої з дівочки, така ще нет людей. Это лати з макаронами. Это просто шедеврські починається все. Наверное, мне было бы тяжело сказать, что Наполеон плохо. Да? Наш, наш любимый Наполеон ну, да. всеми. И это, сейчас Моя мама спитерская. и колбаска, да, папа. Она... Но а, на самом деле кофе надо, ну, надо иметь только кофе. А, потому что первая чашка, она должна быть кофейной. Uh -huh. и ты должен получить кофе. А уже потом в течение дня можно выпить капучинка с макаронами или то, что тебе нравится. Это, ну, не знаю, у нас еще пробовали в маракеше похлаву. Угу. Народу понравилось вполне. Нас пробощают <III> даже, чем в маракеше. У нас город, который любит взять чашку кофе и что-то. Потому что мы когда открывались, самом начале мы вообще открывались без еды, то это была самая большая моя борьба, чтобы не было у нас ничего. Я сдался. Я хочу не зря, Прогнулся под конью. Девочки очень хорошо придумали и работали во время дня кофе, филижанка. У них тоже есть них обязательно либо круассан, либо зефирка. А, Поэтому я думаю, да, это традиция mm -hmm. в Кирове. Ну просто это как это как какое-то вот ты приходишь на кофе не просто да выпить кофе, а как расслабиться, какой то yeah. часть их праздника, праздника какого-то. Да. И, соответственно, ну, атрибут сл сладость, сладость атрибут чего-то такого отдыха какого нибудь Знаете, я могу даже сказать, у меня даже есть статистика, сколько у меня съедает. Это знаешь, сколько у меня Наполеона съедает? Мам, мама ведет статистику <laughs> <Скилья>. <laughs> на самом деле нет, на самом деле гораздо меньше людей что-то ест, чем просто yeah. пьет кофе. Вот у нас yeah. именно так. Тем более есть такие напитки. Вот мы варили пуровер там, или вот стефон мы делали. Красивая, Да, было, да. К нему вообще нельзя ничего, потому что это, это спешалити кофе, надо наслаждаться своим вкусом. И главное, после вкуса кофейным. Нельзя его перебивать ни водой, ни, ни едой, ничем. Наверное, поэтому и надо проводить постоянно эти фестивали, для того, чтобы люди знали, культура, что вот такое кофе культура. надо пить вот соло, исключительно. Очень Здорово, как он прошел, у нас, кстати. Сколько чашек кавы выпивает в день. Я выпиваю две. Если не работаю, если работаю, выпиваю, наверное, 10. Ну, ну три я максимум, может быть. уже голова-тыкатый. Я одну, как правило. Утром. Я, я, я могу объяснить, ну, утро почему я выпиваю 10, да. потому что вот с завтрашнего дня я выхожу на работу, опять за барную стойку, варить, заниматься любимым делом. И я каждое утро я настраиваю машину, я выпиваю где-то ну, 6 эспрессо. Надо настроить машину правильно, чтобы оно было вкусным. Мы не делаем сразу, 5, най ловить, най да. Наймите Денис Ты Причем Паша, готов это делать? Да. Это я надо готов нанять няньку Во-первых, ну, фактически первых 2-3 мы выливаем, там, вообще не пьем, а потом начинаем пробовать. И когда уже настраиваем машину, ну, и в течение я дня помню, подстраиваем постоянно. Было, я не знаю, сейчас вот с утра, когда вы открывали, что с утра были кофе в подарок подарил. Да, я За выходил его, очень часто. Выживать. Нет, нет, я на самом деле выходил, так было, я выходил, я варил, я, я учусь постоянно, Выходи. да, и вот я варю капучино, я рисую что-то на капучино. Никого нет, да, есть пауза, полчаса там, 15 минут. Я беру, делаю капучино, я рисую и выхожу на улицу, отдаю. Никто не берет. Заходите к нам в комитет. Вот я хотела, я хотела я к Все отказываются, мне очень нравится, когда девушки Думаешь, говорят, я не пью капучино. Ну, это мне больше всего нравится, да. Хотя у нас самый нежный катушный, да, мы так говорим. Вот, надо Какой быть... любимый напиток у Кирограса в кофейной? А, Есть уж как американ, да, наверное, стабильно. Самый большой экспресс. Экспресса. Одно экспрессо. Я надеюсь, что в Кировограде все-таки эспрессо. Эспрессо. У нас эспрессо, У нас как-то постоянные гости, которые работают. У нас рядом банки, разные разные-разные такие организации. И получается, они уже к нам входят не первый, не второй год. И они знают, вот, что это эспрессо, естественно. проводятся регулярно. На, на, на самом деле приходят и просят одно экспресса, и бывает Надо и такое. Все нормально, цены. да, а все нормально. Знаете, вот как Лигбез. самые смешные там разные таблички. Да. Там экспресса, там 15 гривен, экспресса 10. У меня ну, сейчас на Фейсбуке это. есть фотография замечательная Алексей Хмаров меня сфотографировал в ужасной позе, я не знаю ага. как. Где он это сделал? Я в руках с Холдером. На, на кого-то вот так вот и написали, что это. кто подписал, что виктор у Виктора спросил кто-то американо И я мол злюсь потому что мы американо не варим, у нас нет американо мы не продаем его вообще. Мы считаем, что американо – это разбавленный кофе. Как бы, ну, борщ мы не разбавляем. Да? Вот ну, давай, конечно, наверное. если ты с утра выпиваешь 6 экспресса, ты разбавленная просто не можешь. 6. Шесть, да. Вообще кофе с молоком. Вот кофе с молоком пьют в основном. Это, ну, больше всего. Мы очень много готовим, да, мы очень готовим. Рафы у нас – это наши… Наша фишка, да, такая. А мы... зараз еще новое меню сделалось? Новое меню у нас, да, Дай. у нас появился марокканский да. Мы Вы просто, просто побывали с Галыной, да, над Мы уже пробовали, мы пока проводили мастер-класс, уже попробовали. Друзья, в любом случае, огромное количество событий в кофейной жизни нашего города происходит. Я предлагаю следить за этим. Мы сейчас продолжим общаться за кадром, но пока в условиях ограниченности наших мы вынуждены попрощаться. Можете допивать свой кофе. Мы говорим спасибо всем нашим гостям. Виктор Душа, Галина Артеменко, Виктория Толшкина вечер Дмина пидоринко. Друзья, пейте кофе. Пейте и кофе. общайтесь Спасибо. с прекрасными людьми Спасибо и общайтесь большое, с, с И двите ранковую камеру. Не переключайтесь.